снова вернулась жизнь в старое русло я снова стал наркоманом который э, тянет деньги со всех своих родных близких и всех кто мне дорого привет э, меня зовут андрей я сейчас трезвый полтора года уже э, хочу поделиться с вами опытом своего срыва я проходил программу как-то вот но потом мне захотелось пожить по-своему э, захотелось закончить э, скажем так лечение вот, и пойти жить жизнь, работу работать, семью устроить. Очень сильно мне казалось, что мне поможет повзрослеть семья. Надо срочно искать себе девушку. Вот. По итогу, короче, приехал я, скажем так, я быстро нашел себе работу в интернете. Я быстро нашел себе где пожить. Вот. Я же себе начал рассказывать, что я самостоятельный. Я не буду сейчас ехать к маме, жить с мамой договорился с другом, с которым, кстати, до того, как я пошел на программу, очень долгое время употреблял. Мне показалось, что в этот раз я не буду с ним употреблять. Вот. Договорился с ним, что поживу у него, пока там не заработаю там, денег, чтобы снимать уже квартиру себе и жить самому. Вот. Ну и самое смешное в этом всем, что я приехал и в первый же день, короче, я с ним же и употребил. Вот. По сути, просто все, все мое лечение, скажем так, ушло в небытие. Вот. Но это такое дело. Я же себе начал рассказывать о том, что у меня все получится. Я же ну, молодец, я выздоравливал, я все понимаю, все знаю. Да, на какое-то время у меня получилось остановиться. То есть месяц примерно я поторчал вместе со своим другом, тянул благополучно деньги у девушки, с которой планировал как-то этот Отношения заводить. Она была в другом городе. Вот, я думал, что э, у меня все получится. Тянул деньги у ребят, с которыми выздоравливал потихонечку. Ну и так постепенно-постепенно деградировал. Короче, и получается, что э, когда я захотел жить по-своему, не по программе, у меня снова вернулась жизнь в старое русло. Я снова стал наркоманом, который тянет деньги со всех своих родных близких и всех, кто мне дорого. Сейчас я снова на программе. Сейчас я уже полтора года трезвый. Сейчас я понимаю, как это было все глупо. Вот. Ну и на самом деле сейчас я развиваюсь, расту и у меня все хорошо есть и планы на семью, на будущее есть и мама, которая очень довольна моим, скажем так, выздоровлением.